Привет, друзья! Сделали с напарником заказчику вот такой вот камин. Сейчас это иду дальше. Вот так вот он смотрится. Согласно проекту. Вот проект у нас. Единственное, что мы его утопили, потому что заказчик попросил его утопить, чтобы когда двери открывались, вот здесь не забрасывало сажей. Ну и вчера были выходные, он приезжал на выходные и уже его тут распаливал. Говорит, что все хорошо. Ну и нам же интересно. Сейчас хотим с напарником растопить, посмотреть, как он будет греть. Вот здесь для дров такую нишу сделали, потому что по проекту здесь плитки не хватало. Ставили вставки, потому что по проекту вот этих стен нету. То и вот этой плитки не хватало. А заказчик говорит, заложите мне просто тут. Такая ниша для дров получилась. Вот она на проекте. Как видно, вот здесь дрова. Здесь должны быть обои. Но он захотел заложить плиткой. Соответственно, не хватало, пришлось заложить там кусками. Ну, оно дровами заложится, в принципе, все будет нормально. Ну и сейчас попробуем растопить. Правда, дров у нас нету сухих. Я каких-то там понапиливал, на улице насобирал. Сейчас попробуем его растопить. Вот так разжег камин. Не знаю. Ну, тяга есть. Просто дрова сырые. Сейчас попробуем, как оно разгорится или нет. Ну, какая-то тяга есть. И окно запотело. Потому что говорит, я проверял на выходные, говорит, огонь. Все горит, все классно. Говорит, 2 часа топил его. Нагрелось тут в доме. Сейчас попробуем мы. Пускай разгорается, а потом дальше уже пускай разгорится. Так, дым с трубы идет. Значит, тяга есть. Ну, вот так вот разгорается, в принципе. Тяга есть. Даже сырые дрова, в принципе, горят. Но вид так издалека, как тут можно. Даже можно уменьшить. Вот так. В принципе, неплохо. Горит. Вот так вот. Пускай разгорается, уже сниму, когда разгорится полностью. Вот так вот разгорелись дрова. И все работает отлично. Отсюда выходит. Вот снизу получается всос холодного воздуха. Вот сверху горячего. И тут, в принципе, воздух идет отсюда. Отсюда воздух идет горячий. Отсюда воздух горячий. Здесь вот еще такие решетки. Просто решетка не вставлена. Тоже горячий идет. Ну, как-то вот так вот. Вот такой вот камин получился. Так, все, обзор заканчиваем. Все заделали, все. Эбоксидочкой все швы прошлись на плиточке. Так, все, ребятки, всем удачи, пока.